Здравия тела и ясности ума, дорогие друзья! Сегодня я расскажу о применении препарата Болюс «Сухой кашель и сухость» в терапевтических и профилактических целях. В качестве основного терапевтического данный препарат применяется при сухой трахеит, сухой бронхит, хронический фарингит с сухим кашлем, хронический ларингит с сухим кашлем, бронхиальная астма с преобладанием сухого кашля, синдром сухости слизистых оболочек полости рта, синдром сухости слизистых оболочек глотки. В качестве составного компонента микстур и терапевтических комплексов данный препарат применяется при следующих заболеваниях: хроническая обструктивная болезнь легких, бронхоэктатическая болезнь, пневмония бактериальной этиологии, туберкулез легких инфильтративной формы, туберкулез легких фиброзно-кавернозной формы, рак легкого немелкоклеточный, рак легкого мелкоклеточный, рак гортани плоскоклеточный, рак ротоглотки плоскоклеточный. В качестве профилактической терапии препарат применяется при следующих симптомах, состояниях и заболеваниях: хронический фарингит, хронический бронхит, синдром сухости слизистых оболочек полости рта, синдром сухости слизистых оболочек глотки, хроническая обструктивная болезнь легких вне обострения, кашель у курильщиков. Основные фармакологические свойства препарата: муколитическое, бронхолитическое, противовоспалительное, антиоксидантное, антимикробное, противовирусное, иммуномодулирующее, спазмолитическое, секретолитическое, смягчающее, увлажняющее слизистые оболочки. В соответствии с фокусными фармакологическими свойствами и доказанной эффективностью препарат можно применять как замену следующим химически синтезированным препаратам: бутамират, декстраметорфан, преноксдиазин, амброксол, бромгексин, ацетилцистеин. Дорогие друзья, расширенную информацию об истории применения препарата, его фармакологических свойствах, противопоказаниях, фармакокинетике, фармакодинамике, механизмах действия, биобезопасности, противопоказаниях и дозировках вы можете получить на официальном сайте Азия Биофарм на странице описания данного препарата. Применение препарата в терапевтических целях осуществляется после консультации с лечащим врачом или профильным квалифицированным специалистом. Вы можете задать ваши вопросы по препарату и его использованию в специализированной конференции, а при необходимости записаться на прием к специалисту интегративной медицины. Ссылки в описании к этому видео. Будьте здравы и до новых встреч!